Ладно, всем привет. Так, все, мы продолжаем. То есть. Ну вот наш каминчик готов. Потом поджигаем. Греемся. Все хорошо у нас. Потом можно выключить. Все. Так, тут окошки я поставил уже. Вот со ступеньки. Сейчас тут надо сделать крылечко. Так. Делали вот так теперь. Тац. Ой. Ну и все. Тут просто снижаем. Делаем вот так вот. Прям подходит к бассейну. Уже сюда. Извините, я что-то скашлялся, приболел уже. Так, а вот тут можно поставить кварцевый полублоки. Тут вот так вот сделать, тут тоже можно. Ну ладно. Так, потому что отличается. И вот бассейн готов. Теперь нужно сделать так, чтобы он наполнялся, какой-нибудь механизм. Он наполнялся. Так. Там можно сделать как бы наподобие душа. Тут просто сейчас поставим. Тут тоже такую же конструкцию. И вот тут тоже такую же конструкцию. А мы накроем сейчас. Так все накроем. Все. И все, вот так вот. Так, нет. Так, ну, может, конечно, не получится, и тогда все. Придется убирать. Ну, сейчас попробуем. Все, наливаем. Отключай. Включай. Все. А, нет. Все получилось. Отлично. Теперь мы вот тут ставим такую панельку, как бы. Такую панельку. Здесь просто мы можем вот так вот взять. Так, привести к одному блоку. Редстоун. Тут
дальше. Проводим. Нет. Вот так, тогда. Так тоже. Ладно, вот так вот. А тут гоним дальше. Вот тут вот последнему. Мы подгоняем все это дело. Так, вот тут вот все. Заканчиваем. Теперь все это надо заполнить редстоуном. Только я боюсь, не хватит, так что возьмем-ка мы повторитель. Нет. Без задержки. Все, без задержки, все нормально. Да, давай. Алло, редстоун. Берись. Что? Лучше все это закрыть. Без разницы, чтобы не было видно. Вот так. А что, будет видно все эти механизмы? Будет не очень круто. Подгоняем сюда. Ну вот тут сейчас. Ну что, тут поставим повторитель. Подгоняем сюда. Так, по-моему, я не то взял. О, корпоратор это все делает. Все. Что не так? Ой. Так. Окей, наш братец как-то на состоянии что-то все это врубить. Тогда это все просто сейчас закроем быстренько. Не было видно, что было все красиво. И для этого мы поставим просто отдельный рычаг. Тогда раз он так капризничает. Так. По задумке все должно было работать. Ладно. Так, ну ладно, продолжаем. Все вот так сейчас облепим.
Да, все. А вот тут вот всё. Тут мы просто сделаем сейчас отдельный. Понял? Он уже не работает. Что с ним? Кажется, я всё понял. Так, алло, гараж. Тут что случилось? Я его в итоге не подключил. Тут просто надо оборвать провод, так сказать. И все. Сюда вот все подключаем. Можно просто стенку уже поставить. Так, тут тоже все закроем. Закрываем. Закрываем, закрываем. Так. Нет, не закрываем. Опять у меня все получилось плохо. Да уж, ребят, механизмы, это, конечно, не мое. Включаем. Все, теперь нормально. Понял, что теперь ему не нравится. Серьезно? Серьезно, не додумался сделать вот так. Да. Чего? Вау. Да еда еще не готова. Всё. Еда еще не готова. Тут можно плавать. А че мне Тёма врет? Тём, ты че мне соврал, а? Ты говоришь, ничего еще не готово. Как это? Ну только ж пап. Ну все, продолжаем. Так, ну вот такой бассейн у нас получился. Конечно, не очень-то и хороший. Да. Ну, нормально. Тогда можно вот тут просто взять вот так вот. Оградить. Сейчас. Так. И все. Нет, тогда вот тут сейчас сделаем просто. Тут. Нет. Ну и вот. Все вот так. Так, а вот так вот обойти. Так, что это? Обойти. Сейчас мы тут лесенку сделаем. Так, обойти. На вышку. Так. Вышку. Ладно, так. Ладно, думаю, придется уже заканчивать. Что мы успели, конечно, мало. Но нормально. Да, мало, но нормально. Всем удачи, пока, ребят, с вами был Дизер. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ой.
Не, вот с этим блоком я что-то прощу тогда. Вот. И потом может быть. Ну ладно, всем удачи, всем пока, ребят. Спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока. Пока-пока. Так, выключим. Все. А всем удачи, всем пока, ребят.